Очень важно при ремонтно-строительных работах на объекте временное освещение. Вот посмотрите, как мы сделали времянку на одном из наших объектов. Это квартира площадью 166 квадратных метров, жилой комплекс Донской Олимп. Помимо лампочек на потолке у нас еще свисает розеточная группа. Вот сюда можно подключить любой электроприбор. Если вам эта колодка мешается, вы можете ее подвязать, как это сделано вот в этом месте. Посмотрите, вот так она подвязана, и при необходимости вы ее распутываете. Вот так выглядит уже подключенный электроприбор. У нас здесь стоит сушка, которая откачивает влагу из воздуха.